Так, новый пыльник. Ну, в смысле, новый привод. Лойбра. Какая-то вот такая штука странная. Почему он? Очень странная какая-то штука. Сейчас попробую. Что ли? Ну-ка. При этом чуть-чуть назад отходим. Сейчас еще чуть-чуть подправим. Так, вот вывернуло я колесо. Чуть что происходит, смотрите. Это с другой стороны. Может, я, конечно, придираюсь, это так и должно быть. И вот такой звук я периодически слышу, когда выкручиваю колеса. У меня есть идея. Сейчас в следующем видео я эту идею продемонстрирую.